Этот сюжет я сняла специально для моего любимого блогера «Обманутый россиянин». Пару недель назад вдоль нашего дома, который находится в центре города Дрездена, начали рыть траншеи. Посмотрите, как аккуратно складывали плиточку, а землю тоже не выбрасывали, не разбрасывали, а укладывали в специальные контейнеры. Причем это первый слой, а остальное вот так вот тоже аккуратно было сделано. И все это для чего? А для того, чтобы уравнять тротуар, по которому ходят жильцы этого дома в основном, и чуть-чуть добавить ему ширины. Вот такие работы проводятся сегодня в Германии.